Представители знака зодиака Дева. Девы, мои дорогие, здравствуйте. Таро расклад. События ближайшего будущего. События ближайшего времени, Таро на неделю с 19 по 25 августа. Давайте узнаем, что нам раскроют карты, что подскажут, какие энергии будут превалировать на предстоящей неделе. Я же вас приглашаю на свой сайт. И в описании под видео я оставлю ссылку на сайт. Есть у меня статьи, есть и видео на разные случаи жизни или житейские ситуации, периоды. Есть и планетарный гороскоп, опубликованный на сайте для всех знаков зодиака до конца 2024 года. Есть и на август, безусловно, тоже. Поэтому переходите, читайте, кому интересно. Я надеюсь, как видео, так и мои статьи вам будут чем-то интересны и полезны. Мы же с вами идем дальше. И если мы про неделю, что же будет важно знать или что для вас, как видят карты, будет в приоритете, давайте, что важно знать, достанем такую карту. Вторая карта неожиданности. То, чего, может быть, мы не ожидали. И что вам может помешать, чему сейчас не время? И что же будет вам помогать? Что вас будет радовать? Что скрыто? По основным сферам жизни достанем 3 карты. Дела, работа, бизнес, любые дела. Энергия денег, финансы на неделю. Личная жизнь. И достанем карту совет. Что же будет важно? Вот так, трансформация, мои дорогие девы. Ну вот как раз в преддверии осени, когда у нас буквально с первых чисел сентября начинается большая ретроградность, самое главное, наверное, с первых чисел буквально у нас идет ретро-Плутон до середины октября, когда могут какие-то вопросы, знаете, вихрем закружиться, заставляя вас что-то не отложить на потом, а именно рассмотреть теперь сейчас. И к первой декаде ноября будет что-то более определено, но еще не закончится. Вот эта ретроградность, а с учетом тем более, что вы знак зодиака стихии Земли, а Уран у нас в ретро-движении в Тельце, и закончится это только в конце 30 января 2025 года, поэтому о быстром окончании чего-то мы говорить не можем. Но постепенно все встанет на свои места. Вы с чем-то должны определиться, это точно. И вот эта трансформация может быть как предвестник или какие-то новости, которые приходят на ваш порог. Или это вы уже с чем-то определяетесь, потому что какая-то история вам надоела. Не хотите вы оглядываться назад или с чем-то, с кем-то взаимодействовать. Хочется именно баланса. А по 13-му аркану мы оставляем прошлое, потому что нет баланса, нет продолжения, нет прогресса. Есть в каком-то вопросе, в какой-то сфере жизни, ведь это старший аркан. Какая-то, ну, как диспропорция. То, что, ну, даже не видеть, не слышать не хочется. И поэтому по аркану трансформации и идет, когда мы что-то оставляем позади. Здесь может быть совершенно любая, как и ситуация жизненная, так и может быть, как с приходом какого-то известия, новости. Вы можете принимать какое-то важное решение. Но именно я вижу больше решения. Карта говорит еще, давая совет. Искусство мелких шагов. Куда-то не торопись. Потому что есть такое, ну, это как вы путешествуете с завязанными глазами или исследуете непознанную землю без карты. И еще непонятно наверняка, каким образом действовать, куда идти, как взаимодействовать с людьми. Поэтому сделали один шаг, осмотритесь, кто что говорит. Вот надо оценить, правда, по этой карте, обстановка вокруг вас. Тоже правильно, рационально оценить. Для вас это будет иметь значение. И надо сказать, когда старшие арканы выпадают, часто это не совсем на неделю. Это, ну, недели 3. Ну, почему я и говорю, что чаще это с заходом уже на более продолжительный период. И с учетом осени как раз, и у меня есть расклады на осень, вы можете прийти к выводу, что да, что-то меняется. Может быть, и вы не собирались ничего менять, а обстановка вокруг вас. Или могут быть изменения, например, со стороны ваших родственников, но это оказывает на вас влияние и вас вторично вынуждает тоже что-то менять. У каждого будет по-разному. Неожиданности давайте узнаем. Радость, счастье, любовь. Вот вам к тузу кубков.
Да, через какую-то трансформацию. Но пока как будто Дева от чего-то не откажется, или на что-то, пока вы не махнете рукой, это карта счастья, карта радости, вот это не может осуществиться. Правда, тут какая-то парадигма вашей жизни меняется, по-другому не скажешь. Но в неожиданностях радость, возможности и умение, посмотрите, для вас будет очень важно на долгий период времени, на несколько лет, научиться слушать себя, доверять самому себе. Шестое чувство– это не просто какая-то экзальтация. Нет, это наша интуиция, это как высшее знание. Вы люди продуманные. Но вот вам, к вашей где-то умению жить, вот именно в нашем сложном материальном мире, если добавить еще вдохновение, для вас нет ничего невозможного. И где-то по тузу кубков нам об этом и говорят. Глаз или лучезарная дельта как раз и говорит о том, что у вас возможность предвидеть на пару шагов вперед. Слушайте свою интуицию. Она ведет вас очень в правильном направлении, мои дорогие девы. Она ведет вас к счастью, к радости. Поэтому любое дело, даже если вы проститесь с чем-то или с кем-то из прошлого, все равно это будет для вас дорога к счастью. Поэтому где-то в себе самое главное не сомневаться. И если в неожиданностях, то в целом на этой неделе будет какое-то радостное событие. Чему сейчас не время? Шестерка кубков. Не время ностальгии, поэтому правильно вот все то, что я сказала. Да, вдохновение, мы не должны его исключить из жизни, вы его не должны упустить. Но по шестерке кубков это, знаете, некоторая прокрастинация, когда мы застряли в ностальгии. А тут, может быть, нужно действовать. И, может быть, что-то любо, дорого, жалко терять, но вот реальность, она какая-то другая. Она диктует нам какую-то совершенно другую стратегию, тактику. И поэтому не застрять в этой ностальгии. Вот это будет важно. По шестерке кубков именно какие-то прежние воспоминания или, может быть, прежние какие-то отношения. Но именно в этой позиции карта будет говорить больше о мыслях каких-то, которые навевают нам что-то доброе, хорошее. Или, может быть, и есть эти воспоминания. Да, но их не переложишь на какую-то материальную реальность или в плоскость. Поэтому и вспоминать это себя как травить, или то, что был когда-то какой-то, хороший союз, или была какая-то прекрасная дружба, и по разным причинам, может быть, это не состоялось, но все равно мы идем дальше, значит, будет еще что-то лучше. Поэтому где-то в ностальгии не застревайте. Что же вам будет помогать? Колесо фортуны. Все то, что я сказала по первым двум картам. И колесо фортуны в этой колоде как раз символ удачи. Но это когда мы должны, где-то не скучать в уголке, не предаваться ностальгическим воспоминаниям, а здесь держать вот эту рулетку судьбы, круг, как штурвал, именно рулетка. Так вот, мы должны держать ближе к центру. Иначе, если мы что-то оставим на потом, мы как будто можем быть выброшены извне с этого обота колеса. Или мы можем упустить время. Почему по этой карте идет такое? Если тебе предоставляется какая-то возможность, может быть, слушай свою интуицию, пойми, что у тебя сейчас вот такой период каких-то перемен идет. Используй тогда то, что тебе как зеленый свет дает судьба. Слушай интуицию, она тебе тоже дает правильные подсказки. Не упустить время, потому что сегодня возможность есть, а завтра ее может не быть. Всегда по колесу фортуны идет именно период какой-то, который нужно использовать по максимуму, не надеясь, что завтра нам судьба предоставит какие-то возможности. Поэтому, да, тут какая-то счастливая, не случайная случайность может быть. Или ваше даже решение, мы говорим дельта, умение предвидеть на пару шагов вперед. И поэтому у кого-то это будет новость, у кого-то извещение, у кого-то предложение, у кого-то как интуитивный инсайт. Мы все разные. Но успех какой-то вам как будто очень даже сулит хорошее продолжение. Какой-то удобный случай может подвернуться. Давайте откроем, что скрыто. Вы можете сами где-то скрывать по пятерке пентаклей недостаток. И два недостатка. Недостаток взаимопонимания, может быть, с конкретным человеком. И здесь у каждого по-разному. У кого-то в личной жизни, у кого-то и по работе,
В принципе, банальная ситуация, и карта достаточно мелкая. И второй момент – это финансы. Недостаток по финансам, и вам придется закрывать эти два вопроса. Вы можете как раз и решать, договариваясь с кем-то, чтобы не было конфронтаций, или пытаться закрыть какой-то денежный вопрос. И тогда это будете скрывать вы. Вы можете контактировать с каким-то человеком. Нам ведь не сказали об этом. Который тоже где-то вам до конца правду не скажет. Но я не вижу других персонажей. Это я просто допускаю. И я так больше склоняюсь, что это вы о себе не будете распространяться. Может быть, у вас есть какое-то задуманное дело, и вам нужна будет сумма определенная денег, чтобы осуществить желаемое. Тогда вы будете ее искать, и тогда вы ее найдете. Я могу вполне предугадать. Или, мои дорогие, если вам нужно с кем-то договориться, у вас тоже, опять же, по этим картам получится. Будет какой-то очень удобный момент, когда его необходимо использовать. Дела, работа, бизнес, мне нечего добавить. У вас действительно что-то получится. Какой-то квантовый скачок может даже получиться. 13-й аркан и карта Солнца. И правда, куй железо пока горячо. Держите руку на пульсе. Причем никакой конфронтации. Может карта Солнца подсказывать, что Солнце ведь это всегда еще прообраз нашего эго. А эго – это когда мы хотим настоять на своем. И вот тут не всегда помогает. Вам придется с кем-то взаимодействовать. Может быть, вы с кем-то не согласны, а человек вам будет нужен. И будет нужен вам еще на последующий период. Или это тот человек, бывают и такие люди. Мы их не можем исключить из нашей жизни. Нас судьба снова и снова словно сталкивает с данным персонажем, и говорить с ним придется, встречаться. И поэтому не конфронтацию, а именно взаимопонимание лучше установить. Худой мир лучше доброй ссоры. Может быть, и такое что-то у вас будет проигрываться, и значит, вы сумеете быть великими дипломатами, мои дорогие девы. И по карте Солнца на этой неделе тут действительно с прицелом на будущее могут решаться многие вопросы. Каким-то образом, или по документам, или по работе, или по вашим делам, или по вашим планам. Это будет увязано как минимум на последующие полгода, потому что Солнце – это карта выбора правильного направления. Вот вы что-то, то, что вы начнете, или, мои дорогие девы, с чем вы определитесь в конкретике, это будет иметь значение на последующие 6 месяцев. Вот такая траектория. Финансы. У вас много старших арканов. Тут действительно какой-то квантовый скачок. Это карта скорости, это карта перемен. Еще одна. Вообще все 3 карты про перемены. И все 3 старших аркана. 13-й аркан, не оглядывайся назад. Колесо фортуны, когда что-то для вас складывается в плюс. И опять же колесница. Провожай прошлое, встречай все новое, говорит нам. Прошлое не имеет значения. Для кого-то из вас переезд, купля-продажа недвижимости или смена места жительства. Но, значит, вы будете обустраивать на новом месте свой комфорт или, буквально семейное гнездышко, может быть и так. По этой карте перемены по финансам могут быть смена работы, смена должности, смена вашего статуса. С учетом аркана Солнца, колеса фортуны и туза кубков. Тут может быть все, что угодно. Сложно даже... Кроме того, что что-то добро-хорошее вот входит в вашу жизнь, мои дорогие девы, но, понятно, у каждого в своей концепции, в своей парадигме, в своем каком-то ворохе нюансов. Но именно не упустить время на этой неделе будет важно. Давайте, что же личная жизнь, мне интересно, правда, выбор. 7 кубков – это 7 кубков, 7 вариантов выбора, а выбрать нужно одно. Может быть, и, кстати, прокрастинация тоже идет по этой карте, когда мы в нерешительности определиться с чем-то или сделать этот выбор, или когда мы можем потерять время, мои дорогие, и где-то 6 кубков про эмоции выпадает в позиции, чему сейчас не время, я сказала, не время ностальгии. И здесь карта подтверждает снова, не время ностальгии, время конкретики. Что-то вас заставляет 4 старших аркана, причем с таким акцентом на тузе кубков. Вам говорят, что у вас может решаться что-то жизненно важное. То, что будет вас радовать и в последующий период жизни. Новое качество жизни вам будет создавать. То, что вы сможете осуществить
чтобы чувствовать более свободно, более независимо, более радостно, мои дорогие. Поэтому, выбор делать придется. Давайте посмотрим карту «Совет». Еще один старший аркан. Это как итог. Карта мира. У вас действительно что-то получится осуществить. Для кого-то из вас новый имидж, взлет вашей популярности, лавровый венок. Ваша самодостаточность, когда вы каким-то, может быть, даже окольным путем, но вы придете к славе. Вы придете к тому, что вы сумеете мало что закрыть какие-то вопросы жизненно необходимые, может быть и сложные, но тем самым вы закрываете прошлое и себе даете шикарный какой-то старт на будущее. Что-то могут сделать девы такое, чего от вас не ожидают, и в этом будет ваша победа. По сути дела, это так оно и есть. По этой карте вы можете вдохновить самого себя на долгий период жизни, жить радостно, счастливо. И любой старший аркан, как я сказала, недели 3. Видимо, осенью для вас будут в дальнейшем продолжаться какие-то перемены. Может быть, вы и будете что-то организовывать, укреплять, делать более надежным. Но выбор как будто начинается с этой недели. Поэтому не время, где-то так предаваться каким-то прежним воспоминаниям по аркану мир. Весь мир у ваших ног. Вот что вам хочет сказать карта. И нет для вас ничего невозможного. Вот такой совет. Перекладывайте на себя, мои дорогие девы. Я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.